дела? Я исполню любое твое желание. Говорящая щука? Вот это подарок. По щучьему веленью. По щучьему веленью? По моему хотенью. По моему хотенью. Хочу. Ну? Горд посмотреть. Только вот вставать неохота. Ну вот ты и загадал первое желание. Горд посмотреть, из печки не вставать. Держись! Ну дает печка! Я жениться хочу на царевой дочке. Что это там за хлыщ? Прилип моей невесте, а? Механический орган. Чу! У нас вон баян самоигран. Царь-батюшка, найду я баян самоигран. Ты приглядись ко мне, царевна. Молодец, парень. Постоял за отечество. Тогда вперед. Вот баюн. Разорву. Хороший ты мужик, Емеля. Дружить с тобой буду. Хочу, чтобы зима стала летом. Получилось! Что ли, царева дочь? Это рыба моя. Уверен, что ты ей подходишь-то? Не уверен. Мы ее подтянем до моего уровня. Ходи, Емельян, на тот свет. Так ведь пропадет! Правда? Да мне это расплюнуть. Другое дело. Жги, Емеля! Это ж я так. Только разогрелся. Давай, давай, давай! Вот это да! Давай! Посторони! Наведу тут порядок. И никто тебе не сможет помешать. Принесите мне хлопцу! И... Чего? Хлопцу!